No, <laughs> i <laughs> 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 тема гаишных штрафов, она вообще очень актуальна, особенно для тех, кто не водит машину. Значит, едет муж и жена, да, вот там Галибин за рулем, я еду рядом, я машину не вожу, э, исключительно из соображений безопасности окружающих. Ну, это к не, да. не относится вообще. Да. Ну, э, останавливает гаишник и говорит, э, э, товарищ Галибин, хочу оштрафовать вас за превышение скорости. Да, ты, Галибин говорит, ехал, да, ехал, 60, 60 50, да нет 70 и радар, пожалуйста, 60. Тут выходит жена и говорит, товарищ гаишник, с моим мужем вообще бесполезно спорить, особенно когда он пьяный. Есть такой э, психоделический э, старый анекдот, я не знаю, может, вы его помните. Ночь, старый город, ливень, холод. Старый двор старого дома. Стоит старый шарманщик посреди двора. Играет на своей шарманке, дождь отстукивает в такт старые забытые мелодии. И вдруг неожиданно появляется старая добрая фея. Она видит несчастного шарманщика и говорит, шарманщик, я исполню любое твое желание. Посмотрел усталый печальный шарманщик на нее и говорит, старая добрая фея, да иди ты в жопу. Ночь, улица, старый двор, ливень, холод. Стоит старый шарманщик, играет на своей шарманке. Дождь отстукивает старую мелодию по его шарманке. А в жопе у него торчит старая добрая фея. Короче, жив собі один був дядько і совершенно був невезучим. Ну, невезучий и все. Все у нього крали, все у нього пропадало, нічого йому не, клену, не клеїлося, ну все просто лажає, все по житті. І тут він виграє путівку в Індію. Довольний, як слон. Бере він ту путівку, летить в Делі, прилітає, виходить з а його в той день граблять. Вкрали паспорт, документи, гроші, костюм, все, що можна було, сумку вкрали, все, бомжує. Проходить тиждень, він там по помийках разом з місцевими бомжами. Але десь на якійсь мусорці знаходив лампу стару, що це щось не то, потерпані. Джин, о мой повелитель, Готов служити? Слухай, Дженка, мені нічого не треба. Зроби тільки, щоб я був просто щасливчик. Да просто, щоб був, От, от я неудачник по житті, я хочу бути щасливчиком. Ти можеш це зробити? Ха. Проще пари на ріп, раз і зараз. Ну, той стоїть, думаю, ну а далі що робити? Ну хорошо, ну, треба щось братися, бо обірваний. Ну, а ну йду. Йде від того мусорника геть, йде по дорозі, проходить повз шикарний. Одежный магазин, выбегают хлопцы из магазина вот такие в таких костюмах. О, вы у нас там 10 тысячный клиент, бесплатно одеваем вас с головы до ног. Чок, опа, раз. Опа, поперла. З носків, з трусів там, до, до, до пальто, до всього, костюмчик, все, від, від всяких там кутюр'є різних, коротше, виходить, Довольний такий, ширма, все бомба. Так, поїсти би щось. Проходимо дорогого ресторану, вискакують люди в костюмах гарсони. Ви у нас 100 тисячний клієнт, сьогодні, пожалуйста, обід безплатно, на ваш вибор, все, що хочете, в меню вибирайте. Чувак каже, все, що є в меню, давай, зілим, крили, все, потрошки. Наївся, виходить, ледве дихає, думаю, так, ясно, ладно. Опа, перла. Ну а где же ночевать, бляха-муха? Проходит, бачи, Хилтон пятизерковый, ну проходит по Хилтон. Выбегают ребята в перчаточках белых. Вы миллионный клиент нашего заведения, бесплатно апартаменты на неделю, пожалуйста, отдыхайте, все, all inclusive, ультра, пультра и так, далее. так дальше. Все, ну чувак... В помаде в полной, в шоколаде. Значит, вечером чувак идет в казино, в игре все бабки в казино, казино банкрот полный. Все, крім нього, ну все, там, валютчики, там, дівчата, все. Десь пішли роз'їзди якісь по різних там скотеках, по, поза місту. він десь ранку просипається, будун страшний, просипається десь за містом, якась вілла, все в золоті. Ззаді за ним стоїть чувачок, там опахалом махає. знаєш, І так, де я? галсук на бікрень. Але все видно, що круто. Рядом дивиться біля нього така дівушка красива, міс Індії така, знаєш, лежить, ну, спить бідненька, знаєш, вимочена. Він так шампанський бере, так. Вот вывел, выпадет, даже я ею. Но так снова на ту девочку не она и на лобе крапочка такая, ну, как всех индейцев, да? А они так, ну, чка-чка-чка, на всяких словах, монетку с кишечника, достает, так, шкроп-шкроп, жигули. Дай Бог здоровья. Первый контакт земной цивилизации с инопланетными существами, вот первый форум, и спрашивает э, наш говорит, скажите, а э, как э, вот, вообще вот, происходит вот, у вас вот, процесс размножения? Вы настолько продвинутая ваша цивилизация. Он говорит, ну у нас процесс размножения как происходит? Таким у нас супермаркеты. Вот обычный супермаркет, и там есть отдел. Отдел размножения. То есть человек подходит в супермаркет наш, берет специальный порошок, там написано девочки, мальчики, вот он берет, например, ложку там, кладет ее в чашку, разбавляет горячей водой, замешивает, через какое-то время там получается плод, он растет, бросает, ну и все, вот так вот у нас все выбирается, можно выбрать там цвет глаз, там цвет волос. Он говорит, да, классно, он говорит, а как у вас на земле? Он говорит, ну у нас на земле у нас... Там мужчина встречается с женщиной, там как бы разнополые, там происходит половой контакт, вот там все оплодотворение яйцеклетки, потом 9 месяцев, потом вот, рождается ребеночек. Вот, странно, у нас так кофе заваривают. Умирает арабский шейх сохнет прямо на глазах. Ничего, никто не может помочь. Знахари все посъезжались, там ставят диагноз, ничего не понимают. Но ну, на глазах просто высыхает человек. Непонятно. И вдруг они вызывают самого знаменитого там звездочета, знахаря, который пришел и говорит, все очень просто. Вы понимаете, у вас просто... Исчезают красные тельца в крови, и от этого вы сохнете. Вам нужен донор, 200 грамм крови, и все станет на свои места. Но просто единственная проблема – найти донора. Донор таков – это просто один на десятки миллионов человек. Потому что код крови у вас очень сложный. Шейх, будучи богатым человеком, говорит, найдите такого донора, любые деньги плачу. Разъехались гонцы во все страны мира, ищут донора, и вдруг через день буквально звонят с Одессы и говорят, есть, есть. Ваше Величество, Ваше Величество, обращаясь к шейху, мы нашли, но он еврей, Рабинович. Говорит, какая разница мне, еврей, не еврей, мне донор нужен, договаривайтесь с ним. Те говорят, Рабинович, здравствуйте, понимаете, такая ситуация, вот умирает шейх, сохнет на глазах, ему жить осталось два дня, и если не будет это донорская кровь, он просто умрет. Платится, понятно, хорошие деньги. Говорит, что вы говорите, боже мой. И что же там за деньги? Говорит, ну миллион долларов, перестаньте мне голову морочить. Говорит, что 10 миллионов вам не, не устроит он? Я вас прошу, давайте серьезно разговаривать. Говорит, а 100 миллионов? Говорит, миллиарды, мы уже договорились. Теда Шейха, что ж такое миллиард? Миллиард! Он говорит, идемте. Я говорю, куда? Я вам покажу свой бункер. Я говорю, какой бункер? Поехали, шейх умирает, вы что, не понимаете? Два дня осталось, мы пока долетим, пока вы дадите кровь, пока это все. Какой бункер? Вы что думаете, я зря его строил? Пойдемте вы увидите этот бункер. Вы что, не издеваетесь надо мной? Пойдемте. Открывает бункер, там такой, мамородный, здоровенный такой. Он говорит, ну... Говорит, смотрите, может заехать одна машина с прицепом, развернуться, вот здесь у меня кран, разгрузится, вторая может заехать, разгрузиться. Здорово, да? Не зря я строил. Говорит, при чем тут бункер? Поехали, дадите кровь, ну поймите, умирает шейк, получите вы свои деньги и все. Говорит, не, не, давайте так, заедем сюда, разгрузим этот миллиардик, сложим его аккуратненько. Я же не зря строил этот бункер, и поедем, что мне жалко эти 200 грамм крови. Говорит, ну вы поймите, ну вы, какой миллиард, мы пока его разгрузим, это сколько времени пройдет, вы поймите, двое суток, мы пока прилетим, пока дадите кровь, он вам, вы дадите 200 грамм крови, он вам даст чек, и все, и, а дальше уже что хотите, то и делайте с этими деньгами. Говорит, не, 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 вы меня не поняли, еще раз вам говорю, давайте заедем, здесь разгрузим эти денежки, и потом подадим, я дам эту кровь, я знаю, если я раньше поеду и дам ему кровь, и хоть капля крови моей попадет до него, я получу свои деньги, я знаю свои Кров. Рабінович е, приходить до Равіна, скажеться, Вей, ви знаєте, яка біда, довкола моєї крамниці збудували два величезних торговиська. І що я маю робити? О, все нормально, Рабінович, все дуже навіть добре. Візьми в себе над входом великими буквами метровими напиши просто вхід тут. Одесса, все это детский вид. Здравствуйте. Здравствуйте. И, и великодушно извините за этот поздний звонок. А это звонит лучший друг, друг детства Мони. Вы не скажете, он дома? Нет, его нет. От придурок! Где это падла шляется, вы не знаете? Сообщение. Первый еврейский космонавт на орбите, в космосе, сообщение с орбиты. Абрам Абрамович чувствует себя удовлетворительно. Первый раз в жизни. Сейчас начинает женщина. Обычно это мужчины делают и Там. заканчивают, в принципе, мужчины первыми. Отлично, Но в данной да. ситуации я начну. Тоже анекдот. Это было Че недавно. Да. 14 февраля, День влюбленных. Звонит он ей и говорит, Маня, выйдешь за меня. В какую смену? Это наша логика. Ну вообще женскую логику понять очень сложно. Я думаю, для того, чтобы ее понять, просто надо научиться играть в бильярд квадратными шарами. Мне так кажется. Шутка не зашла. Надо сказать, кубиками Сережа, а не квадратными шарами. Это разные вещи, кстати. Я хоть и блондинка, но разницу вижу. Ну, у меня так болит голова. Ничего, дорогая, это у тебя мозг растет. Да. Да. Современная молодежь сегодня одевается ужасно. Например, вот этот парень. Это моя дочь. Извините, я не знал, что вы ее отец. Я не отец, я мать. Путин Владимир Владимирович любит интернет-конференции всякие. Ну и вопрос на интернет-конференции. Владимир Владимирович, а вам не в облом отвечать на анонимные вопросы? Ответ. Уважаемый пользователь IP 21398 265 195, операционной системы Windows XP, проживающий по адресу Москва Бабушкин переулок там 37 квартира 8 по фамилии Фельдман Альберт Игоревич, не баблом. Значит, Путин звонит в... В Брюссель, там як там, парламент Європейського Союзу, і каже, я вас попрошу взяти собі на замітку, що коли Сонце з Росії йде до Західної Європи, то Україна не санкціонована, тирить сонячну енергію. Гуччик. <риклад> <риклад> на жігулях гарчує в Москві. Як він туди попав, ніхто не знає. Криза. Народ не вмиручий, вижива. І їде, значить, так. По трассе, раптом, бачить, стоит джиночка такая, в кудряшках вся. он так, вам куди? говорит, молодой человек, отвезешь меня на Рублевку? У меня вот тут джип поломался, надо доехать. Он, а сколько кем ты говорит, ну, сто баксов хватит. Он, эээ, сто баксов, ты будь ласка, седайте. Она садится, он смотрит, это Алла Борисовна Пугачева. Он едет, не, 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 сводит с нее глаз. Она говорит, ну что ты меня смотришь? На дорогу смотри, дам я тебе автограф. Он говорит, ты да нафига мне ваш автограф, Алла Борисовна? Ну а что ты хочешь? Ну, ну афишку дам. Ты да нафига мне ваша афишка, Алла Борисовна? Ну а что ты хочешь? Да мне не сручно. Ну говори, что хочешь. Да неудобно мне. Ну говори, да не сручно. Ну говори. Алла Борисовна, вы знаете, вы знаете, я с детства мечтал вас за грудь укусить. Она говорит, а ну останови машину, придурок. Он говорит, Алла Борисовна, пять тысяч баксов дам. Хату продам, машину продам. Она говорит, что? Украинец, гуцу. Пять тысяч баксов за вот это, он. богом клянусь. Она думает, ну мужика припекло. Она говорит, на всю жизнь запомнит. Останавливает, останавливаем. останавливает машину. Она посмотрела, никого нет, обнажила эту прелесть на 12 килограмм. Он схватил и начинает что-то мять, облизывать минут 40. Уже лежит, мнет. Она говорит, ну что ты вот это вот мнешь-то? Уже час почти. Кусай давай, кусай. Он. Что кусай? Дорого ж, дорого. купаются воробьи в луже. Один другому говорит, что люди так на нас странно поглядывают. Наверное, к дождю. <звы> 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 Приходит пингвин и зебра к фотографу. Он заходит такие, говорит, вам что? Говорит, сделайте нам, пожалуйста, фотографию. Говорит, вам как бы цветную? Нет, нам, в принципе, черно-белые достаточно. На <звы> не писается стадо Курил. Бык находит перчатку, поднимает их зубами. Дамы, Хто потерял бізгалтер? <реш> <реш> Дорогой, покорми кота. Он сыт. Як закончит, покорми. Хлопака познайомився на вечірці з дівчиною. Ну, Як то зараз буває, там, швиденько її там, до себе додому заманив. Ну, ну, і, значить, каже, «Ну, А тепер роздягайся, лягай в ліжко. Та ти що, здурів, службу з'їхав? Та ми тільки-тільки як познайомились. Я тобі сказав, роздягайся і лягай. Та ми ж взагалі одне одного не, не знаємо. Тільки пару годин. Роздягайся і лягай. Не пошталакає багато. Та в нас навіть спільних знайомих немає. Ну ти Адольфа Гітлера знаєш, Знаю. Ну бач, каже, знайомих немає. Роздягайся і лягай. Жоркенько, бо знову. Начно клуб. Он и она познакомились, слово за слово, бокальчик за бокальчиком, ну, понимает, он понимает, что возникает желание, он как бы хотел там ей что-то сказать. Она это тоже понимает. Ну, в общем, он решился, говорит, хочу. Она говорит, ну, девушка одна проблема во мне, я извращенец. Боже мой, не поверите, я тоже извращен. Наконец-то. -то. Наконец наконец-то, наконец-то родная душа. Говорит, поехали ко мне, все, разговоров нет. Такси. Она говорит, все, быстренько, осваивайся, сиди здесь. Говорит, я быстренько в душ. Нарядик, душ, кожаные шорты, лиф, фуражка, клябро, плеть. Как ты все рассказываешь вкусно. Да. Она. она выходит, он такой, не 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 я все сделал. Значит, кота в, в туфли нагадил, я пошел, пока. И <pper noise> такой алверды, да? <право> Политическое влияние женщины особенно сильно ночью. <shocked> а я очень люблю Рыбчинского анекдот, на философский тоже, я считаю, когда умирает старая, э, старая проститутка, которая уже давно Разбогатела, и у нее уже давно порноиндустрия своя, там, и магазины, секс-шопы, и порностудии она очень богатая. Вот она умирает в преклонном возрасте. И вокруг нее собрались молодые проститутки, прощаются с ней, и одна самая молоденькая подходит говорит: мадам, вот с позиции вашего возраста и опыта могли бы вы мне. Ответить на вопрос, на который подруги мои не могут мне дать точного ответа. Она говорит, да, деточка, конечно, что ты хочешь? Говорит, скажите, вот все-таки лучше как, маленький или большой? Она говорит, деточка, лучше средний, больших не бывает. <звы> поехал в Африку. И возвращается в Африке друг к нему, ну как, рассказывай. Он говорит, знаешь, Юр, я там... С обезьяной жил. Говорит, да ладно, успокойся, она же никому ничего не расскажет. том-то и дело не расскажет, не напишет, не позвони. Когда приходит в понедельник в секшоп мужик, говорит, что это такие? Я не понимаю, что у вас какие-то при... Да конечно, у меня претензии. Вот я купил у вас в субботу надувную женщину, решил культурно провести вечер. Значить, купив порнуху, пиво, чіпси, поставив порнуху, розкрив пиво, розкрив чіпси, надул женщину, а цей мужик сігара і во рту. І извините, з прибором. Говорить, простите, пожалуйста, дядя, ви резинову женщину наизнанку вывернули.